Сегодня нам нужно обсудить, как работает бюрократия в ООН, что такое пареидолия, как мозгом манипулируют инженеры и главное, почему же Honda выпускает самые безопасные мотоциклы. Давайте по порядку. У мотоциклов есть выраженная проблема, их плохо видят, особенно в сложных условиях. Было любопытное исследование Mates в 2000-х, профинансированное Европейской комиссией. Разных анализов причин мото-ДТП со всех уголков мира тонны, у Mates просто сам подход интересен. Это глубокое исследование аварий с мотоциклами во Франции, Германии, Италии, Нидерландах и Испании. Исследовательские группы, сотрудничая с гаишниками, выезжали на все мотоаварии, подходящие под требования, в специально выбранных регионах, и на месте делали подробный анализ и опрос по своей методике, собрав такие ценные данные с 921 мото-ДТП. Насколько мне известно, это самое качественное исследование такого плана. Хотя, что там исследовать? Очевидно, что хрусты во всем виноваты, носятся как ракеты и выпиливаются. Но в исследовании оказалось, что превышение скорости относительно редкая причина мото-ДТП и вообще нарушение правил причина всего 8% случаев у байкеров. Конечно, здесь нужна поправка на то, что мопеды, скутеры и мотоциклы оценивались в одной категории, и это все же Европа, причем большинство выбранных стран южные с преобладанием небольших скутеров. Так вот, по данным Mates, 50% ДТП мотоциклов либо скутеров с автомобилями вызвана человеческой ошибкой водителя автомобиля, а причина «не заметил» является 72% всех ошибок автомобилистов в мото-ДТП. Причем не видел не только из-за ограничения обзора, но просто из-за невнимательности и низкой заметности мотоцикла. Анализы из Великобритании, США, Австралии и Японии подтверждают одну и ту же самую массовую причину мото-ДТП. Собственно, буквально недавно, 23 июля, был опубликован новый общий анализ баз данных Франции, Германии и Великобритании. Самый частый тип мото-ДТП, когда мотоцикл движется по главной, а автомобиль пытается повернуть со второстепенной. Что любопытно, автомобилисты, имеющие опыт управления мотоциклом, значительно реже не замечают двухколесный транспорт, а причина того, что мотоциклист чего-то там не увидел, вовсе не является доминирующей. Если автомобилист знаком с мотоциклами в широком смысле, у него значительно ниже риск не заметить мотоциклиста. Это же подтверждено другими экспериментами, например, британским 2010 года. Автомобилисты с опытом управления мотоциклом действуют на перекрестках ощутимо безопаснее, особенно перед мотоциклами, и смотрят дальше, чем опытные автомобилисты. Есть такой эффект, что автомобилист может не воспринимать мотоцикл как объект, даже если физически видит. Это подтверждалось уймой исследований, хоть на полигоне, хоть в реальной жизни, хоть в исследованиях с трекерами направления взгляда. Водители смотрят даже на яркий мотоцикл, но не видят. Некоторые исследователи склоняются к выводу, что большинство автомобилистов просто не ожидают увидеть на перекрестке мотоцикл, поэтому не находят его. Из-за того, что на перекрестке нужно обозревать все вокруг, смотреть на знаки и еще неплохо бы в это время крутить баранку, жать педали и ругаться на остальных, мозг успевает отслеживать только приоритетные объекты типа автомобилей и, если повезет, пешеходов. Что согласуется с тем, почему автомобилисты с мотокатегории лучше видят мотоциклы в абсолютно той же ситуации. Это для них тоже приоритетный объект. По экспериментам видно, что самые опасные для мотоциклистов – опытные водители, которые привыкли к шаблонным действиям и недостаточно долго фиксируют взгляд на мотоциклах. Есть даже устоявшийся термин – СМИТСИ. Рекламные ролики по поводу мотоциклистов или баннеры «Осторожно, начался мотосезон» могут казаться бессмысленными, но их делают для того, чтобы автомобилисты вспомнили о существовании двухколесников на дорогах, и мозг начал чуть активнее искать байкеров в потоке, особенно в начале мотосезона, когда о мотоциклах действительно забыли. И да, на эту тему тоже есть исследования. Во-первых, есть исследования, где автомобилистам из Великобритании и Малайзии показывали на четверть секунды фотографии и спрашивали, есть ли там приближающийся транспорт. Смысл в том, что в Великобритании мотоциклов мало, в Малайзии мотоциклов плюс-минус столько же, сколько автомобилей, поэтому малайзийцы не в состоянии забыть о существовании байков. И да, малайзийцы лучше распознали приближающегося мотоциклиста вдали. Во-вторых, ряд исследований, где перед экспериментом половине участников показывали мотоциклы. Например, сначала участники играли в мемо, она же «Найди пару», где одна группа искала одинаковые изображения фруктов, а другая группа искала одинаковые мотоциклы. Как итог, группа, искавшая до этого мотоциклы, на перекрестках лучше опознавала мотоциклы, чем группа любителей фруктов. Если не хотите сбить мотоциклиста, самое время поставить лайк этому видео. Так вам будут чаще рекомендовать видео с мотоциклами, и вы будете их легче обнаруживать на дороге. Наука!
Кстати, это же касается и пешеходов, они тоже с удовольствием готовы кинуться под мотоцикл. Хорошее в этом то, что в конце концов исследования подобной Mates повлияли на то, что во многих странах обязали производителей делать мотоциклы с дневными ходовыми огнями, либо с постоянно горящим ближним светом. Хотя еще с 70-х годов в некоторых странах или регионах стали обязывать мотоциклистов включать свет днем, и уже к концу 70-х анализы показывали эффективность этой меры, но массовый переход пришелся на 90-е и нулевые. Я еще застал времена, как в Индии вплоть до середины 2010-х, если ты ехал днем на мотоцикле с включенным ближним светом, индийцы регулярно показывали на фару, мол, чувак, посадишь аккумулятор, настолько это было экзотично. Новые нормы повлияли на проблему «Извини, приятель, я тебя не видел», но это все еще массовая причина мото-ДТП, хотя процент безусловно снизился. К 2000-м выявилась новая проблема. На автомобилях стали массово появляться ходовые огни, либо постоянно горящий ближний свет, что еще больше развивает мотоциклетную слепоту. Водители находятся в условиях постоянных ярких стимулов от автомобилей и одиночную лампу мотоцикла еще хуже замечают, чем раньше. Возник спрос на исследования по расположению оптики для лучшей видимости. Ключевые исследования по этой теме для мотоциклов прошли с 2000-х до середины 2010-х. В это время сформировалось мнение об оптимальной оптике для мотоциклов с учетом новых условий. Но об этом чуть позже. Давайте сегодня устроим необычный рассказ о Формуле X. Вам всегда интересно посмотреть старые кадры облета формулы с дрона, не буду мешать ностальгировать, а пока рассказываю. Формула X – крупнейший торговый центр для мотоциклистов в России, расположен на юге Москвы рядом с МКАД. 4 этажа с салонами мотоциклов и квадроциклов, магазинами запчастей, экипировки, а также сервисами. Большой торговый центр – большая ответственность. Фишка формулы – значительное участие в мотокомьюнити. Формула поддерживает многих мотоблогеров, благодаря чему и роликов становится больше, и их качество растет, что зрители часто недооценивают. Вдобавок, компания является партнером различных мотосоревнований, а также в сезон почти каждый четверг проводит моточетверг. Это вечеринка для мотоциклистов с джимханой, тестами новых мотоциклов, фотосессией, шашлыком и просмотром кино. Трудно представить, сколько это породило новых знакомств среди мотоциклистов. Кстати, эту съемку с дрона можно увидеть на сайте формулы в разделе «О нас». Там же можно посмотреть, какие в торговом центре магазины, какие у них поступления и акции. Увидимся в формуле. Помимо проблемы «Ой, я не заметил», есть и другая «Ой, я думал, успею». По поводу скорости и дистанции мотоцикла есть интересный эффект. Водители в среднем недооценивают время до появления других транспортных средств на перекрестке. Если другой наблюдаемый автомобиль реально доедет до перекрестка за 3 секунды, водители обычно предполагают, что легковой автомобиль доедет за 2,5 секунды, а фургон еще чуть быстрее. Разница в оценке времени появления на перекрестке у легкового автомобиля, фургона и грузовика почти отсутствует и резко отличается в случае с мотоциклами. Причем в условиях небольших дистанций с мотоциклами происходит обратная ситуация. Если байк доедет до перекрестка за 2 секунды, водители предполагают, что он приедет немного позже. Реальная погрешность в оценке на таких малых расстояниях поменьше, я для наглядности преувеличу. Общий вывод различных экспериментов в том, что водители больше занижают время прибытия более крупных транспортных средств. Контринтуитивно то, что время прибытия мотоцикла к перекрестку в некоторых исследованиях может оцениваться и наиболее точно. Если респонденты предполагали, что транспортное средство уже должно доехать до перекрестка, в реальности мотоцикл доедет через полсекунды, тогда как любой автомобиль в реальности доедет через секунду. Проблема в том, что водители переоценивают свое собственное время проезда перекрестка, основываясь на постоянно ложном расчете о прибытии других автомобилей, что создает высокий риск для мотоциклистов, которые оцениваются точнее. В более поздних экспериментах учитывали этот эффект, где перестали предсказывать время появления мотоцикла на перекрестке, а высчитывали крайний момент, когда водитель физически готов совершить маневр. В итоге это приводит к наблюдаемому эффекту, что водители-мужчины начинают левый поворот перед мотоциклами с большим риском столкновения, чем перед автомобилями. Есть гипотеза, что автомобили кажутся более опасными, поэтому водители меньше склонны рисковать в такой ситуации, но это не доказано. У одной лампы, даже если она будет гореть даже днем, эффективность не особо высокая, мы это знаем давным-давно. И эксперименты показывали вероятность снижения ДТП с мотоциклистами на 13%.
Но это все в условиях, когда на автомобилях днем свет практически не использовался. Есть куда стремиться и нужен новый подход к оптике мотоциклов. Начать нужно издалека. Мозг человека очень чувствителен к зеркальной симметрии. Для краткости дальше я буду говорить просто симметрия, всегда имея в виду зеркальную симметрию. При виде симметрии у нас активируется несколько областей мозга, что хорошо изучено. Более того, даже младенцы проявляют повышенное внимание симметрии. Есть разные версии, почему так. Первое, очевидно, так можно быстрее распознать взгляд хищника, и в широком смысле, когда человек видит сильную симметрию, скорее всего, кто-то смотрит прямо на него. Это и социальный сигнал тоже. Поэтому человеку много не надо. 2 одинаковые точки рядом нарисуй, и фантазия легко видит лицо. Или не совсем лицо. Вторая причина. Значительная асимметрия указывает на патологию или болезнь, поэтому нас автоматически привлекает симметрия. Вообще красота хорошо изучена и просчитана. Если упростить, конвенциальная красота подразумевает выраженную симметрию и среднестатистические черты лица в выбранной популяции. Ни раскосые глаза, ни суженные, ни впавшие, ни на выкате, ни огромные губы, ни маленькие, с классической пропорцией 1 к 1,5 по объему верхней и нижней губ, симметричные обычные зубы и так далее. Почему нейросети штампуют миллионы однотипных девок? Потому что конвенциальную красоту легко математически просчитать без относительно персональных девиаций. Кажется, что уж фундаментальные вещи, связанные с человеческим восприятием, должны были заисследовать где-нибудь в Древней Греции. Естественно, и раньше много чего исследовали и склонность к симметрии давно поняли, хотя приоритет вертикальной зеркальной симметрии, насколько я знаю, был выявлен только в 19 веке, но настоящий всплеск качественных исследований пришелся на 2000-е из-за технического прогресса. С одной стороны, на рубеже веков стало сильно проще моделировать любые сцены на компьютерах, и примерно в то же время появились дешевые и удобные трекеры взгляда. С другой стороны, в 90-м году Сейдзи Огава открыл принцип бол-контраста – зависимость магнитно-резонансного сигнала от насыщения гемоглобина кислородом. За счет этого эффекта мы предельно точно знаем, какие области мозга реагируют на конкретные раздражители в динамике. На основе этого принципа к концу 90-х массово стали появляться ФМРТ-комплексы, которые стали стандартом для когнитивных исследований. ФМРТ — это по виду как МРТ, только показывает активность мозга в реальном времени с некоторой задержкой. До ФМРТ, конечно, были способы анализа динамической работы мозга, но неудобные и с низкой точностью. Они скорее отвечали на вопрос «в какой момент», а не «где именно». Короче, сейчас мы значительно больше знаем о восприятии, чем 40 и даже 30 лет назад. Но симметрия симметрии рознь. Мы значительно более восприимчивы не только к зеркальной симметрии вообще, но и к вертикальной симметрии особенно. Быстрее реакция, быстрее распознавание объекта и лучше запоминание. Интересно, что поиск и обработка симметрии в мозге начинается раньше, чем подключается распознавание конкретных объектов. Более того, слепые люди вертикально-симметричные узоры тактильно запоминают лучше, чем горизонтально-симметричные, то есть это не только особенность зрительной системы. Чтобы не было путаницы, вертикальная симметрия — это симметрия вдоль вертикальной оси. Грубо говоря, если мы через центр объекта рисуем по всей высоте вертикальную ось, это вертикальная симметрия. Если горизонтальная ось — горизонтальная симметрия. Не нужно быть гением, чтобы заметить, что во внешности людей и животных выражена вертикальная симметрия, а горизонтальной практически нет, поэтому мы на горизонтальные или диагональные, даже симметричные паттерны реагируем слабее. Заметили, что в этом примере вы гораздо быстрее считали вертикальную симметрию. Есть миллион исследований, показывающих, что объекты с вертикальной симметрией быстрее обнаруживаются даже в условиях шума и лучше запоминаются. В конечном итоге это привело к тотальной доминации вертикальной симметрии в дизайне, в том числе в фарах мотоциклов. Впрочем, в засилии однотипных симметричных фар выделяется асимметричный дизайн оптики у гусей. Но можно заметить, что даже BMW последние годы избавляется от асимметричного дизайна. Хотя это была характерная черта линейки гусей, у новых гусей из асимметричного только цилиндры. Из асимметричных гусей формально остались только 800 и 900 Adventure, наверняка потому что до их полноценной переделки руки не дошли. Почему это важно? Допустим, в сумерках в городе, когда на дороге есть фонари, светящиеся вывески или подсвеченные баннеры, другие автомобили, самого мотоцикла почти не видно. Есть только видимый паттерн оптики, который нужно распознать в потоке. В теории горизонтальный блок фар должен получить преимущество.
Кстати, до сих пор нет ни одного корректного публичного исследования, которое доказывало бы, что горизонтальные фары при прочих равных дают преимущество перед вертикальными. Мы просто в это верим. Есть пара диссертаций, где пытались сравнивать и так, не выявив никакой статистической разницы, но сами эксперименты сделаны на отвали и измеряли не видимость, а скорость. Принимать во внимание не стоит. Наибольшее непонимание скорости при лобовом направлении, то есть когда транспортное средство движется на водителя или пешехода. Видимый размер слабо изменяется при приближении, особенно в темноте, когда видно только мелкую фару. Нужно больше времени всматриваться в объект для оценки. Когда мы имеем дело с левым поворотом, водитель не может долго фиксироваться на одном направлении. Ему нужно мониторить, что происходит спереди, слева, справа, а также неплохо поглядывать в зеркало, чтобы заметить, не летит ли в него любитель переписки за рулем или нелегальный гонщик, обгоняющий на перекрестке. Еще в 80-х эксперименты показали, что дополнительные источники света помимо фары улучшают распознаваемость мотоцикла. В 90-х годах оформилась конкретная гипотеза, что на мотоцикле лучше двойных фар работает треугольник из световых элементов, где один угол треугольника — это, собственно, одинарная или двойная фара, и где-то сбоку нужно прилепить два огонька. Треугольник позволяет расширить видимый размер объекта, а значит проще определить скорость приближения. Более того, почему, например, включение ближнего света днем давало раньше скромный эффект? Ближний свет фар направлен таким образом, чтобы большая часть света не попадала в глаза водителям и пешеходам. На ярком солнце интенсивности галогеновой лампы просто не хватает. При скорости 60 км в час и выше такой свет неэффективен. Вдобавок, обязательство устанавливать дневные ходовые огни или включать ближний свет днем никак не решает проблему заметности мотоцикла в сумерках и темноте. В 2000-х начали активно проверять гипотезы и о треугольнике, и о других вариантах увеличения расстояния между источниками света. Плотно этой темой занималась Honda. В 2008 году Honda опубликовала исследование про максимальное увеличение вертикального расстояния между источниками света. В основе эксперимента понятный принцип. Наблюдаемый на том же расстоянии с той же скоростью более крупный объект воспринимается ближе и движущимся быстрее, чем мелкий объект. Размер расширяющегося изображения мотоцикла на сетчатке будет расти медленнее, что затрудняет оценку скорости. Honda изучила восприятие при размещении ламп как можно дальше друг от друга по вертикали. Помимо ламп на корпусе зеркал использовался свет на вилке возле оси колеса. Стоит отметить, что такие схемы предлагали и раньше, и даже проводили эксперименты по привешиванию чего-нибудь на вилку. А противотуманки на мотоцикле совсем древняя история. Почему именно это исследование значительно повлияло на индустрию? Во-первых, само исследование более технологичное и качественное, чем ранние эксперименты. В отличие от большинства схематичных тестов, Honda не поленилась и действительно по ночам проводила тесты на перекрестке с настоящими фонарями, с настоящими мотоциклами и автомобилями, едущими навстречу. Это немножечко ближе к реальности, чем смотреть на проекторе схематичную графику, согласитесь. Во-вторых, ранние исследования больше ориентировались на яркость ламп, а это концентрировалось на расположении. Сами дополнительные лампы имели стандартную интенсивность габаритных огней. В-третьих, доклад был представлен на конференции ESV 2007. Это международная техническая конференция по повышению безопасности транспортных средств, где раз в 2 года собираются серьезные дяди. Название не на слуху, хотя там свои исследования представляют все крупные японские авто и мотопроизводители, вся тройка немецких производителей, крупнейшие американские автопроизводители, Bosch, Continental, государственные конторы уровня NHTSA и топовые университеты. То, что там обсуждают, с большей вероятностью доходит до принимающих решения и воплощается в жизнь. Можно заметить, что доклад Honda значительно изменил облик оптики мотоциклов, особенно японских производителей. Например, для широких мотоциклов типа туреров сегодня лампы в самом низу практически стандарт. До конца 2000-х большинство такие лампы не использовали, хотя могли. Исследование показало, что ночью при скорости встречного транспорта 60 км в час водители готовы сделать поворот через встречную полосу перед мотоциклом со стандартным светом на 0,72 секунды позже, чем перед автомобилем, двигающимся с той же скоростью. А в минимальном значении готовы повернуть перед мотоциклом почти на 1,5 секунды позже. Похожие результаты были и в исследованиях из других стран. Везде водители готовы выскочить перед мотоциклом со стандартной фарой позже, чем перед автомобилем. Перед мотоциклом с габаритами и огнями сверху и снизу разница с автомобилем в рамках погрешности. В дневном тесте была похожая закономерность, хотя, к сожалению, там использовался автомобиль с выключенными фарами.
Если вернуться к вопросу восприятия скорости и измерять не секунды или готовность совершать маневр, а просто спрашивать, какой транспорт двигался быстрее, что позже исследовали британские ученые, мотоциклы с освещением в виде треугольника оцениваются сильно ближе к автомобилям, чем мотоциклы с одной фарой, особенно в ночное время. Кстати, в этом эксперименте сделали вывод, что мотоцикл с одной фарой, двигающийся ночью со скоростью 113 км в час, воспринимается по скорости так же, как автомобиль, едущий со скоростью 48 км в час. Еще Honda проводила пару тестов, чтобы подтвердить свои предположения. Во-первых, чем больше разнос от нижних до верхних ламп, тем лучше восприятие скорости мотоцикла. Во-вторых, доказана закономерность. Чем интенсивнее свет дополнительных ламп, тем лучше восприятие скорости мотоцикла. Тут стоит оговориться, что они исследовали только слабые уровни интенсивности, самые яркие лампы у них светили в 3 раза ярче стандартных габаритов. Японцы не в курсе, что половина москвичей ездит ночью с включенными сетчатково-зажигательными противотуманками, так бы мы имели данные об их эффективности. Минутка занимательных цифр. Не знаю, кто и когда ввел норму считать в футбольных полях, потому что это не имеет смысла. Дело в том, что размеры футбольных полей разные. Международный совет футбольных ассоциаций регламентирует размеры полей для национальных и международных матчей с некоторым допуском. Например, ширина футбольного поля для национальных матчей может варьироваться от 45 до 90 метров, то есть ровно в 2 раза. Соответственно, площадь футбольного поля может варьироваться от 4000 квадратных метров до почти 11. А площадь центрального московского склада Watch занимает более 2000 квадратных метров, от трети до половины футбольного поля, на котором хранится более 200 тысяч запчастей и расходников для мотоциклов и квадроциклов Watch и Lonsin. Это даже не считая дилерские склады по всей России, наличие товаров, на которых теперь можно смотреть на сайте. Насколько быстро развивается склад запчастей, можно понять потому, что за последние 1,5 года объемы отгрузок выросли в десятки раз. Вдобавок, Watch интересен тем, что он популярен не только в России, но и в Европе. Массовость гарантирует поддержку запчастями. Байки про то, что на любые китайские мотоциклы нет запчастей, в прошлом. И главная фишка, сразу на сайте выложены взрыв-схемы, по которым можно сориентироваться, какая именно запчасть нужна. Многие принимают это как должное, но в Европе, к примеру, такого нет. Либо ковыряйся на сайтах со свалкой товаров без категоризации, либо иди ножками к дилеру. Цените, ребят. Ссылка на интернет-магазин с каталогом запчастей в описании. Можно заметить, что массово свет на оси колес так и не прижился, хотя исследование Honda доказывает, что байки с таким освещением обладают заметностью на уровне автомобилей. Причина тут банальная: лампы не любят вибрацию, а возле оси колес неамортизируемая область. Дальше Honda стала дорабатывать концепцию и экспериментировать с более жизнеспособными вариантами оптики, которые и выглядеть будут симпатично, и которые можно использовать не только на люксовых турерах. На следующей конференции серьезных дядек ESV 2009 Honda привезла новую концепцию Face, которая скорее продолжает предыдущие исследования и предлагает более реалистичные схемы для массового производства. В этом исследовании Honda делает акцент на другом. А что, если не замыкаться на одной лишь вертикальной зеркальной симметрии и увеличении размеров, а замахнуться на пареидолию? В 1997 году с помощью ФМРТ ученые доказали, что в мозге есть область, которая значительно активнее реагирует на изображение лиц, чем на изображение других объектов, в том числе зеркальной симметрии. Консенсус: у нас в мозге есть участок, который специализирован на быстром поиске лиц. Область мозга назвали FFA, на русском чаще всего используют перевод «веретенообразная область лиц». Тут есть языковой нюанс. Норма русского языка не позволяет использовать слово «лицо» по отношению к животным. Лицо только у человека. А для животных будьте добры что-то другое использовать. Морда, рыло и так далее. Английский язык толерантнее. Face может быть как у человека, так и у животного. Судя по исследованиям, реакция на лицо человека немного более выраженная, чем на морду животного, но в целом в исследовании под лицом могут подразумевать не обязательно людей. После обнаружения FFA ученые кинулись проводить тесты, когда и как возникает реакция этой области. К концу 2000-х стало очевидным, что, во-первых, реакция на лицо — это не только реакция на глаза, при закрашенной области глаз реакция на лицо все равно яркая. Во-вторых, эта часть мозга активно реагирует и на лицеподобные объекты, если они вызывают пареидолию. Реакция FFA на нарисованного Микки Мауса и других мультяшек ничем не отличается от реакции на человеческое лицо.
По мере упрощения лицеподобной структуры реакция снижается, но даже в случае схематичного изображения лица пары ромбиков и палочек реакция выше, чем на предметы без лицевой структуры. Более того, младенцы, которым еще никто не успел рассказать, что палка-палка огуречек — это человечек, все равно предпочитают наблюдать за схематичным изображением лица. Когда пересылают фотки мотоциклов, которые причудливым образом формируют лицо, это не баг, а фича. Выглядит иногда нелепо, но повышает видимость. А еще прикольно, что если людям показать картинку случайного шума и сказать, что там замаскировано лицо, с высокой вероятностью человек таки найдет лицо и даже активирует область FFA. Возвращаясь к Хонде. Японцы пытались выяснить, повысится ли скорость восприятия мотоцикла, если группировать источники света так, чтобы они схематично напоминали лицо. Тут контринтуитивно, что фара выступает в роли носа, а в роли глаз габариты сверху. В самом простом случае это перевернутый треугольник, иногда добавляли схематичный рот. Из ряда экспериментов стало понятным, что свет, выстроенный по схеме лица, действительно улучшает видимость. Главный практический вывод для всех производителей из того, что уже не было доказано в предыдущем исследовании: когда фара и габариты выстроены в одну горизонтальную линию, что раньше считалось стандартом, мотоцикл значительно менее заметен, чем когда эти же габариты на той же ширине сдвинуты выше, формируя светом перевернутый треугольник. У меня, честно говоря, к этому исследованию есть вопросы. Там были хорошие обоснования, но связь с паридолией, по-моему, натянутая, потому что не была использована ФМРТ, которая могла бы выявить активность области FFA, хотя физическая возможность была. И не было эксперимента, где фара — это вершина треугольника, а габариты внизу — нижние грани. К слову, в 2013 году Марк Гулд все-таки провел эксперимент для диссертации, где сравнил в том числе эффективность обычного и перевернутого треугольников. У него разница не вышла за пределы среднестатистической погрешности. Правда, он исследовал незаметность восприятия скорости, что немного не про то, и вдобавок сам эксперимент довольно низкого качества, я на нем останавливаться не хочу. В самой статье Honda говорится, что они будут дальше экспериментировать, проверяя и оптимизируя оптику, но этого уже не публиковали. Предположу, что они торопились к конференции ESV, поэтому опубликовали не всю серию экспериментов. Ни одного меня не удовлетворила статья, поэтому в 2010-х мы получили целую пачку исследований от других авторов, бравших за основу опыты Honda. В 2011-м была опубликована пачка исследований на эту тему, проспонсированных Министерством транспорта США с NHTSA. По сути, они перепроверили первое исследование Honda только с большей вариацией комбинаций источников света. Например, они исследовали такую экзотику, как модульный дальний свет. Это когда дальний свет днем может не слишком быстро пульсировать, изменяя интенсивность со 100% до 30% и обратно. Это не стробоскоп. В большинстве стран мира такое определенно увеличит видимость мотоцикла среди работников полиции, но в Северной Америке это легально и действительно хорошо работает. И да, выводы у американцев те же: чем больше видимый разнос источников света, тем лучше. Дополнительно американцы в одном из исследований использовали очки с трекером взгляда или очковым окулографом, если по-научному. Анализ движения глаз показал вот что. При использовании 4 дополнительных фонарей участники эксперимента явно дольше задерживали взгляд на мотоцикле, чем во всех остальных вариантах освещения. По более ранним исследованиям принято считать, что более длительное время концентрации на объекте говорит об осознанности взгляда, то есть убирает эффект «смотрел, но не увидел». Это подтверждает исследование Honda, однако с натяжкой можно утверждать, что эффект связан именно с паридолией. В 2013 году израильтяне и затем в 2014 году французы подумали: а что если мы присобачим светильник на шлем? Тем самым сильно повысим разброс между лампами, что, как мы знаем, улучшает восприятие скорости. Так еще мы сможем сделать уникальный световой образ для мотоциклов, чтобы они не сливались со светом автомобилей. Исследовали именно узнаваемость, показывали фотографии загруженного дорожного движения на четверть секунды и затем спрашивали участников, что они видели на фотографии. Оказалось, что дополнительная лампочка на шлеме вместе с обычной одинарной фарой без всякой вертикальной симметрии работает лучше, чем перевернутый треугольник, предложенный Хондой. Справедливости ради, массовое внедрение ламп в шлемы – это утопия. Во-первых, это сразу утяжеление шлема, проблемы с аэродинамикой и с тем, чтобы подружить систему с выдвижными очками. А главное, кто всерьез будет постоянно заряжать батарейку на городском шлеме? Если говорить про Европу с засилием скутеров, у большинства шлемы ночуют в скутерах. Как говорится, спасибо за исследование, идем дальше? Не идем.
Французы там же доказали, что одна фара желтого света уделывает по узнаваемости любую белую светотехнику, хоть треугольную, хоть со светящимся шлемом. Хотя разница с лампой на шлеме в рамках статистической погрешности, а вдали вариант с лампочкой на шлеме видят лучше, но это логично. Те же авторы проводили дополнительные исследования, где стало понятным, если больше желтых фонариков на мотоцикл, шлем или плечи налепить, будет еще лучше. Причина понятна, сейчас все ездят с белым светом и желтый выделяется. По результатам первого исследования французы эту теорию выдвинули, а во втором подтвердили, что чем больше света у автомобилей рядом, тем меньше виден мотоцикл. Хотя американцы с канадцами это уже доказали раньше. В 2021 году те же французы провели эксперименты на полигоне, где, во-первых, использовали оттенок побледнее, а то в ранних исследованиях они показывали цвет ближе к янтарному, который невозможно амалогировать для фары. Во-вторых, французы делали тесты и с обычной белой фарой, что ближе к воплощению. И вот это самое интересное, потому что в ходе эксперимента доказали, что сама фара может быть белой, но если вокруг есть желтые лампы, это тоже прекрасный вариант. Проблема эксперимента скорее в том, что те же выводы и уже были сделаны 20 лет назад японцами в закрытом исследовании, о котором расскажу в конце. В общем, где-то в 2010-м перепробовали разные варианты и стало понятным, что наиболее важный фактор видимости мотоцикла оказывается цвет огней. В 90-х считали, что нужно использовать и фару, и дополнительные источники света белого цвета, руководствуясь тем, что желтый свет потребует большей световой интенсивности, чем белый. Исследователи долгое время концентрировались только на увеличении яркости, считая, что это решит все проблемы. С тех пор так никто и не нашел лучшего реалистичного варианта для заметности мотоциклов, чем янтарные светильники. Для мотоциклов такая система звучит идеально, еще и потому, что поворотники и так уже есть, обычно расположены существенно шире фары и не нужно размещать дополнительные источники света, экономия вес и деньги. Достаточно внутри включать янтарные габариты и днем, и ночью. Одна проблема. В Японии и Америке это было разрешено, а в большинстве стран мира, ориентирующихся на директивы ООН, были приняты меры, что янтарными обязаны быть только поворотники, а ходовые огни только белыми. Удивительно, что Honda годов с 70-х стала использовать эту схему, когда еще не было соответствующих исследований. Но если в Америке и Японии такая схема туда-сюда распространена, то в Европе современные Honda отчетливо выделяются янтарными габаритами в белом море светодиодного света автомобилей и мотоциклов. И это сложно не заметить. Кстати, по всей видимости, в Америке сейчас тоже не так много мотоциклов предлагается с янтарными габаритами. Например, если сравнить туринговые линейки Harley 24 и 26 годов, очевиден тренд на белый свет. У Индиана схожая ситуация. Можно было бы предположить, что у Honda есть какой-то хитрый патент, но, во-первых, в Америке это классическая схема еще с прошлого века, не у одной Honda так было. А во-вторых, спокойно себе существует новенький Suzuki GSX-8 TT, у которого тоже есть комбинированные янтарные поворотники и габариты. Кстати, после исследований Honda явно можно заметить тренд на более треугольный дизайн. За последние 10 лет такого появилось много. И сама Honda явно продвинулась дальше базовой концепции Face, что логично, потому что идея уже 20 лет, просто японцы нам всю внутреннюю кухню не показывают. Классический Face-дизайн часто встречается в модельном ряду, но видно, что в 2020-х Honda стала изображать треугольник длинными ходовыми огнями типа как у NT1100. А габариты могут быть не углами треугольника, а вырисовывать более сложный узор. И Honda без проблем выпускает даже новые байки с неперевернутым треугольником вершиной вверх. Напоследок расскажу еще одну историю. Есть такая конторка ООН. Внутри есть ЮНИСЕ, она же Европейская экономическая комиссия. Внутри ЮНИСЕ есть Всемирный форум по гармонизации правил для транспортных средств, он же ВП-29. Внутри ВП-29 есть рабочая группа по светотехнике и световой сигнализации, она же ГРЕ. Внутри ГРЕ есть Международная ассоциация производителей мотоциклов, она же ИММА. Внутри ИММА есть примерно все ассоциации мотопроизводителей, типа Японской ассоциации авто и мотопроизводителей. А внутри этих локальных ассоциаций BMW, Honda и прочее. В 1999 году на 43-й сессии ГРЕ представитель ИММА предложил поправки к правилу номер 53 ЕЭК ООН, чтобы разрешить янтарные габариты на байках и комбинированные фонари габарит плюс поворотник.
Обоснование заключалось в том, что такое решение хорошо влияет на заметность и все равно уже используется в некоторых странах. Давайте, мол, на весь мир раскатаем по линии ООН. В ходе обсуждения на сессии решили, что тема, конечно, любопытная, но давайте уже в следующем году встретимся и не спеша все обсудим, куда торопиться. В 2000 году представитель ИММА приезжает на 44-ю сессию и говорит: ну так чё, разрешим янтарные комбинированные габариты. Комиссия кратко рассмотрела поправки и поручила секретариату подготовить улучшенный вариант предложения о поправках для дальнейшего обсуждения. На 45-й сессии эксперт из Японии показал результаты исследований Японского института, доказывающие, что янтарные габариты существенно улучшают видимость мотоциклов. Комиссия воодушевилась, выразила крайнюю признательность, но разрешать не стала, потому что все еще непонятно, мешает эта система читаемости поворотников или нет. В 2001 году на 46-й сессии японец привозит новое исследование того же института, доказывающее, что янтарные габариты не мешают читаемости поворотников. Но так как это последнее предложение на сессии, всем уже хочется домой, а не документы изучать, решили разойтись по домам и обсудить в следующий раз, некуда же торопиться. В конце концов, на кону безопасность миллионов людей, архиважный вопрос, такие решения с кондачка не решаются. 2002 год. На 47-й сессии эксперт ИММА напомнил, о чем вообще идет речь, показал пыльные документы и за одним отметил, что поправка к Венской конвенции о дорожном движении и так разрешает использование янтарных габаритов. А мы тут третий год пытаемся разрешить то, что уже должно быть разрешенным. Звучит справедливо и доказательства все есть, надо голосовать. 5 делегатов за, 3 против, 10 воздержались. Результаты жиденькие, решили потом еще обсудить. 48-я сессия. ИММА опять приносит все те же пыльные документы с небольшими изменениями. Документы приняли, но решили пока наверх не отправлять, дали годик на ознакомление. На следующей сессии британский делегат выразил сомнения по поводу янтарных габаритов и сообщил, что надо, чтобы британские ученые поисследовали эту тему. Комиссия договорилась окончательно решить этот вопрос в следующий раз. 2003 год, 50-я сессия. Представитель ИММА напомнил, что в этой сессии собирались окончательно принять поправку. Британский делегат сказал, что британские ученые все еще изучают, надо подождать. Комиссия согласилась отложить отправку принятых поправок наверх до следующего раза. 51-я сессия. Британец сказал, что исследование все еще ведется, подождем. 2004 год, 52-я сессия. Все еще ждем. 53-я сессия. Представитель ИММА заявил, что скоро представит новые предложения. Комиссия сняла обсуждение и убрала принятые документы по поправкам, пока ИММА не предоставит новые. Прошло еще 4 года. Приезжает японец на 60-ю сессию и приносит новое японское исследование, доказывающее высокую эффективность янтарных габаритов для видимости на байках и днем, и ночью, и совсем без недостатков. Комиссия говорит: ничего себе, что же вы молчали-то, надо же, какая полезная технология. Жаль, домой уже пора, обязательно все обсудим в следующий раз. 2009 год, 61-я сессия. Японцы притащили в здание мотоцикл и показали участникам, насколько янтарные габариты заметнее. Дальше японец говорит: чуваки, а еще мы провели исследование об эффективности фар с автоматическим удержанием горизонта и пришли к выводу, что эта система улучшает видимость, а также не слепит водителей. Делегаты спускаются в подземный гараж Дворца наций и смотрят на работу мотоцикла с фарами, удерживающими горизонт при наклонах. Решили обсудить на следующей сессии, но и в итоге поправку приняли, и уже через год BMW подсуетилась и представила К1600 с этой технологией. На той же 61-й сессии японец опять попытался внести предложение правок о янтарных габаритах, но комиссия решила обсудить вопрос в следующий раз. На 62-й сессии опять рассмотрели вопрос о янтарных габаритах, некоторые эксперты опять выразили озабоченность по поводу читаемости поворотников, решили обсудить в следующем году, когда японцы принесут результаты исследования. 2010 год, 63-я сессия. Голландец напомнил, что все еще ждем результаты исследования по читаемости поворотников. 64-я сессия. Представитель ИММА выдал 2 документа. Один – это буквально тезисные ответы на доводы всех прошлых претензий. Второй документ – это все тоже пыльное японское исследование 2001 года, доказывающее, что янтарные габариты не мешают читаемости поворотников. Комиссия принимает решение разрешить янтарные габариты для мотоциклов и согласна с доводами, что не нужно разрешать янтарные габариты для автомобилей.
28 октября 2011 года поправки о янтарных габаритах были внесены в правило номер 53 ООН. А это страны, договорившиеся применять у себя правило номер 53 ООН, которые в конце концов должны внести янтарные габариты в локальные нормы. Евросоюз принял новые правила в 2013 году. Такая история. Думаю, лет через 10 комбинированные янтарные габариты-поворотники будут базой для мотоциклов, а владельцы Honda уже сейчас могут чувствовать себя немного безопаснее, чем остальные. Спасибо за просмотр.